Всем привет! Вы в настоящем моменте, меня зовут Виталий, я нахожусь в городе Ирпень. И я собираюсь прогуляться по Ирпенской набережной и съездить еще в Бучу. Это наш знаменитый Ирпенский мостик пешеходный. Видите, как он сильно пострадал. Это аналог Нью-Йоркского моста через реку Гудзон на Манхэттене. Шутка, конечно. Сегодня 19 января 2023 года и сегодня крещение. Температура воздуха плюс 5. Как видите, у нас тепло, мороза никакого нету. И это, кстати, аномальное явление, потому что обычно на крещение мороз, об этом знают все. Честно говоря, я тоже последние годы наблюдал за крещением, потому что у нас люди любят в это время купаться в проруби, как бы подражая Христу, хотя Христос крестился в теплой реке в Иордане. Но из-за этого я всегда как бы помню, какая была погода. Вот в прошлом году я здесь снимал мероприятие, вот со службой церковной было здесь. А это чай. Нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, бо велике посеред нього, святий Ізраїлі. Прокимен, глас третій, Господь, просвідчення моє, Спаситель мій, кого боюся. Господь, захисник життя мого, кого устрашуся. Боже мой, какие смелые девушки. Господь, просвідчення моє. Прям с головой. Я думаю, девушки в шоке. Сейчас мы подойдем к тому месту, где люди купались, там небольшой пляжик. И там было холодно все годы, насколько я помню, вот сколько мы сами пробовали даже купаться. Всегда стоял лед на реке, всегда был снег, мороз сильный. Причем мороз был не просто сильный, а необычно сильный в эти дни. Вот как-то так всегда попадало. А сейчас вот просто действительно аномальная погода. Даже травка, вот как весна. В некоторых местах даже слышно, птицы поют. И посмотрите, этого раньше я еще не видел здесь. Лебеди плавают. Ничего себе. Я так давно не был на реке Ирпень, что не видел лебедей. Откуда они здесь взялись? Вот это прикол. И причем лебеди ручные, наверное. Смотрите, плывут ко мне, их люди, видимо, кормят. А я не знал, и у меня ничего съедобного с собой обычно нету, я не ношу. Какие красивые, да? И река такая стала более полноводная, не знаю, снег растаял недавно, наверное, поднял уровень. Ну, в общем, красота это хорошо, но я сегодня хочу показать вам место, где обычно проходит крещение, где люди обычно купаются. Красота действительно, да? Первый раз. И вот это свободно плавать. Откуда они взялись, вы не знаете? Прилетели. Прилетели, да? Я думал, их тут разводят, ну, специально. Не. Говорит, Да никогда такого не было, даже качва. Вся вот тут держится. Тут пляж получается, народ. И приходят, кормят, и они не пугают. ну да, я сам удивлен. Я первый раз вижу тут. Сколько живу в Ирпене, ни разу не видел тут такого. Смотрите, действительно это какое-то уникальное явление. Раз, два, три, четыре, вот пятый лебедь. И мужчина говорит, они прилетели просто. И бесстрашные такие. Вот это да. Ну, а уточки тут жили всегда. И, в принципе, это неудивительно. В общем, сейчас не будет отмечаться на официальном уровне крещение. Мероприятий никаких не будет. А в прошлом году здесь, вот на этой платформе или причале, который впереди, там шла служба. Пришли священники там с хором,
все пели песни. Я снимал с квадрокоптера, это как раз, получается, было за месяц до войны. Люди все были счастливые, никто ничего не опасался, никто ничего такого не ожидал. Кто бы знал, да? Вот наперед бы знать, как будет. Можно было бы как-то подготовиться к этому. Вот у нас причал тут. И на нем стояли в прошлом году священники с хором и пели здесь службу. Ну, как бы проводили службу церковную. Рядом с пляжем у нас дом писателей. Вот можно зайти с тылу, так сказать, не с парадного входа, снизу подняться, если там не поставили забор. С тылу зайти не удалось, потому что уже оградили там снизу. Пришлось заходить через официальный вход. Вот они, домики дома писателей. Здесь несколько домиков таких вот одноэтажных, двухэтажных, старых. Вообще это была когда-то дача Чоколова, такого предпринимателя еще царских времен. А после революции просто большевики отжали эту дачу. Ну и, слава богу, передали писателям. Те здесь разбили парк. Ну и, в общем-то, писали свои нетленные произведения. Один из известных писателей российских, писателей больше известных как поэт, Борис Пастернак, здесь изменял своей жене в Ирпене где-то. Ну а эти статуи были поставлены вот недавно, несколько лет назад. Это все новое. Вспомнил про Пастернака и вот думаю, смотрите, как все повторяется. Помните, как Пастернака гнали за то, что он написал этот роман «Доктор Живаго» в Советском Союзе? На него тогда ополчились все, гнали. А сейчас то же самое делают, например, с Дмитрием Назаровым, актером в театре Чехова, которого Хабенский уволил за то, что... И его жену, кстати, уволили тоже за то, что он выступил против войны и усомнился в том, что 8 лет на Донбассе был геноцид. Одну из главных скреп, так сказать, оправдания этой войны он усомнил. История крутится по кругу. Я бы на месте россиян задумался над тем, не зашли ли вы снова в новую петлю тоталитаризма. Я пришел к новой церкви в Ирпене, я тут еще никогда не был. Ну, в этом месте я был, а церковь эту не видел. Она еще недостроена, видите, вот в таком состоянии стоит. А отсюда, кстати, неплохой вид открывается. Сейчас посмотрим на железную дорогу, на новый район в Ирпене, который вдоль набережной строится. Это Синергия Сити называется этот райончик. Вот застыло строительство, конечно, сейчас. Вон там впереди краны стоят. Некоторые дома успели достроить. Вот такая церквушка у нас теперь, но еще нету службы, потому что не работает. Внутри, наверное, пусто тоже. И снаружи даже не доделано. Знаете, как теперь в России трактуют Муму Тургенева? Жил такой Герасим в Москве дореволюционной. Такой огромный мужик глухонемой. И он любил собачку одну, дворняжку. А барыня ему сказала, надо ее утопить, потому что она лает. И он плакал долго, думал, что делать. Потом взял и утопил собачку в Москва-реке. И потом ушел от барыни. Вообще никто не понял, он бы мог просто уйти от барыни вместе с собачкой, да? Но современные литературоведы российские поняли, почему это произошло. Это было превентивное утопление. Если бы он так не сделал, то Муму напала бы на Герасима и разорвала бы его на клочья. Ну вот, кстати, люди съезжаются. Я вижу, все
паркуются и движутся туда. Некоторые с одеялками. Наверное, будут все-таки нырять в речку, купаться. Ну уж не буду их снимать. Плавают, да, пускай поплавают без меня. Поеду в Бучу. Мы в Буче. Вижу пробочку впереди, но это на железнодорожном переезде. Как обычно, здесь скапливаются машины. Но мне не нужно на переезд, поэтому я их пропетляю. Я проеду вот по правой полосе, и мы заедем здесь в одном из жилых комплексов, в таком пятачке. Насколько я знаю, поставили вот возле ЖК «Континент» эту вот палатку. Не палатку, юрту. Юрту незламности. О, посмотрите. Здесь уже многое сделали, многое отремонтировали. И вот эти фасады, которые серые впереди, под домами, коммерческий этаж, это все было разбито. Вообще этот жилой комплекс сильно пострадал. Я тут снимал раньше. И у меня остались кадры с этих мест. Я вам повставляю немножко. Ух ты, какие-то звуки такие, вроде сейчас что-то упадет. Там демонтируют какую-то раму поврежденную, будут ставить новую. Смотрите, многие рамы просто покосило. Вон они такие кривые стоят. Их уже не отремонтировать. Это вам не просто стекла повыбивало. Сейчас мы отыщем эту юрту. Вот видите, справа от меня. Я только не знаю, где мне припарковаться. Наверное, я сейчас объеду. Нет, сюда заверну. И возле нее парканусь. Ну что я могу сказать про этот райончик? Давно я здесь не был. Вижу, уже открылся маркет «Пчелка». Вон там, напротив, маркет АТБ. Он был сильно разбит, вообще полностью разбит. И он сейчас ремонтируется. Я в него заходил, сейчас вставлю вам кадры, как выглядит этот маркет изнутри, когда он разбомблен. Совершенно пусто. Возможно, сюда опасно заходить. Видите, колышутся конструкции ветром. Сюда прямо в крышу прилетел какой-то снаряд. Видите, какая дыра-маха. Ну да. Потом, видимо, был пожар. Много обгоревших вещей лежит. Но, скорее всего, все, что уцелело, отсюда вынесли. Ну, а вот сама юрта. Действительно, юрта круглая. Смотрите, заборчиком обнесена. Сейчас работает генератор, видимо, света нету. Прикольно. Дверь такая. Ну что, попробуем зайти, посмотреть, как там внутри. Такая дверь. Ух ты, первый раз в жизни я в юрте. Это необычно. А подскажите, пожалуйста, это, я так понял, подарок казахского правительства или посольства, как там вы? Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Виталий, я блогер, в настоящий момент мой канал называется. Хорошо.
это подарок небезразличных жителей Казахстана Украине и наоборот. То есть это инициатива обычных людей. Обычных людей. О, вот это хорошо. Огромное спасибо передаю всем казахским друзьям. Спасибо вам огромное всем, кто заботится о том, чтобы мы здесь в Буче не замерзли, если нет электричества. Кстати, сейчас нет электричества, да, я так понимаю? Ну, его здесь нам и не провели. Ясно. Мы на своих источниках. Вот такое. Это газовая горелка, да? Ага. А что здесь можно? Приготовить, поесть можно или просто зарядиться? Зарядиться, Угу. выпить чай. Выпить чаю, да? О, кстати, если вы угостите меня чашечкой кофе какого-нибудь, Конечно. я был бы не против. Да, отлично. Спасибо большое. Сахар, сливки. Сахар, сливки, да. Печенечком можно угоститься. Как люди вообще заходят, пользуются популярностью? Или еще пока, уже неделю где-то стоит это? Людей очень много. Много, да? 2 недели. 2 недели вы уже работаете. Тут же Просто повезло вам. мне повезло, я понял. Вот люди пришли. О, привет. Здесь же большой жилой комплекс, и когда нету света, да, то Да, вот были когда отключения, помните, вот эти прилеты, и очень было много людей приходили заряжаться. да. Зубной щеткой. Ну что, угостили меня чашечкой кофе в этой юрте незламности. И там Виталий и Кристина. Кристина, она родом из Казахстана. Они помогали, в общем, монтировать эту юрту, я так понял. И вообще в ней сейчас они как бы наводят порядки, следят за порядком. Полиции нету, как в пунктах незламности в обычных наших палатках. Рассказал мне Виталий интересную историю про юрту. Сделана она из материалов самых лучших, которые бывают. Вот сейчас это настоящая юрта казахская. Она сверху сейчас покрыта брезентом. Так в Казахстане не делают насчет брезента. Но вот под брезентом натуральный материал. Это называется кошма, да? Это очень теплый материал, естественный, да? И вот его привезли прямо из Казахстана. Материал, который будет летом Греть. не пропускать жару, а зимой не будет не выпускать тепло. То есть он играет как изолятор. Как валенки, вот эта вот катаная шерсть какая-то белая. Это очень дорогой материал. Именно самую белую юрту привезли, настоящую. Ну и он сказал, все там традиционно сделано. Например, когда заходишь в юрту, то прямо напротив входа там у них место для аксакала. Аксакал это переводится как седая борода или белая борода. Это самый главный уважаемый член семьи, находится напротив входа. Потом слева у них женская часть там и справа мужская. А посередине очаг, я забыл сказать, посередине обязательно очаг, и там дым должен выходить через верхнюю часть. Здесь не сделано отверстие, здесь само собой дровами не топят. У нас генераторы, вы видели, там есть газовый отопитель стоит, нагреватель. И интернет здесь, оптоволокно, он сказал, вчера привезли, поставили. И люди вот с этих домов заходят и греются здесь, когда нет электричества. Так что спасибо Казахстану за поддержку Украины. Это серьезно, я без всяких там пафосов говорю. Мы реально приходим, греемся. Ребята вот сейчас зашли кофейку попить, мальчики. У нас сейчас такая ситуация, нам никогда не лишне будет место, где погреться и где зарядиться. Это, просто спасение. Ну и спасибо погоде, что сейчас нету морозов у нас. Сейчас плюсовая температура. Я думаю, что природа тоже на нашей стороне. Так что всем мира, всем добра. Увидимся в следующем видео.